Добрый день. Ну вот тепло пришло и в нашу конюшню. Да, то есть то, что я показывал, перед этим мы трубу ставили. Ну вот уже пеллетный камин 6 киловаттных работает. Значит, этот камин имеет встроенный вентилятор для распределения. То есть можно разводить от него теплый воздух по помещению. Вот меня он будет давать, кроме... Вот сам камин будет давать в общую комнату тепло, а также разведены трубы в две комнаты. Значит, трубы прячутся под пол. Значит, почему хочу вам показать это видео? Значит, ну вот вы обратите внимание, вот это стоит глушилка. То есть выход теплого воздуха без глушилки, ну, очень там значительно слышен шум вентилятора. С глушилкой он отсутствует, поэтому там добавляет еще комфорта. Вот, собственно, что я хотел вам показать. То есть, разводя воздух, предусмотрите установку глушилок, это повысит комфорт. Ну и когда будете устанавливать, имейте в виду, что они более толстые, чем воздуховоды, поэтому предусмотреть тоже это. Вот у меня, например, толщина пола 20 сантиметров, ну то есть утеплителя в полу, поэтому они хорошо легли. Спасибо за внимание.